Доброй ночи. У меня добрая. У меня уже 10:30. Короче, здесь ветер такой разыгрался, прям конкретный. И вот теперь я думаю, уеду я отсюда или не уеду. А вот что вам было понятно, на кусты. Или вот. Короче, вилы полная. Боюсь, как бы здесь мне не застрять. И причем, но долго. Говорят, с Китая какой-то, ну, короче, это какой-то ветер идет нештатный. Вот. Так что как-то всем.